Итак, с вами Лида Таро, вновь и вновь. Давайте посмотрим, что стучит в вашу дверь. Что стучит в вашу дверь? А что гремит? Интересно. Поехали. Перемешаем сейчас карты. Проведем над свечами, да? Чтобы энергия огня помогла нам. Также энергия мудрости Велеса. Да, правдивое было предсказание. Поехали. Что гремит? Скоро-скоро сбудется. А вот это гремит. Вы здесь в ближайшем будущем будете вот такой воин. Да? Я лидер, я победитель. Да? Я смогу все доказать. Вот вы здесь возьмете палку, да, и всем бошки подшибаете. Вот это вот гремит. Что еще гремит в вашу жизнь? Трансформация. Трансформация, где вы больше будете любить себя, свои намерения, где вы будете уверены, да? И меня нужно уважать такая, какая есть, да? А здесь в ближайшем будущем что-то заканчивается и что-то новое начинается. Вот это гремит. Обнуление, трансформация, да? Вы уже не будете такой королева кубков, да? Вы уже будете королевой мечей. Кто придет с мечом, от меча и погибнет, да? Еще вот палка, еще вдогонку дам. Вот такая вы будете воинственно настроена. И тут не будет уси-пуси, да? Вы же трансформацию пройдете. Это вы сейчас королева кубков, да? Где-то снисходительно, да? А потом вы уже не будете снисходительны, вы уже будете здесь на мечах. Здесь в вашу жизнь стучит трансформация. Решение каких-то женщин-воин, да? Который страх нагонять будете на других. Все будет по-моему. Так. Что еще гремит в вашу жизнь? В ближайшем будущем вы получите любовное послание. Но что это любовное послание идет не вовремя, когда вы королева меча, а не королева кубков, да? Здесь у вас будет любовная переписка. Вот это гремит. Что еще гремит в вашу жизнь? Что еще? Здесь, если была хитрость, обман, манипуляция, была подвисшая ситуация, где-то была недосказанность, здесь идут новые перемены. Здесь идут новые перемены. Что еще гремит в вашу жизнь? Радостные события. Да? Здесь радостные события, исполнение желаний. Что еще гремит в вашу жизнь? Быстрые перемены. То, что вы давно ждали, да? Здесь гремит в вашу жизнь быстрые перемены. Будет все решаться молниеносно. Так хотели высшие силы. Что еще гремит? Рядом с вами, если были люди какие-то хитрые, такие заносчивые, да, возможно, какие-то, знаете, здесь глазили или хитрили что-то, знаете, вот скажут, как это самое, знаете, с какой-то завистью, да, чтобы вас вот уколоть, подколоть, да, вот это вот все уйдет. Вы же королева мечей, вы им сейчас такой меч оголите, да, мама, не горюй. Что еще гремит в вашу жизнь? Император, мужчина здесь, который находился на расстоянии. Здесь придет помощь от него, моральная или финансовая. Что еще? Да, по справедливости будет решаться с императором какой-то вопрос, который давно затянулся, связан с финансами. И то проиграется здесь. По справедливости будет решаться какой-то вопрос. Это было вот так. Если не решался, здесь все будет по справедливости. Не переживайте. Так. Что стучит в вашу дверь? Вот-вот на пороге. У вас сейчас напряженная ситуация, глаза завязаны, да? Что стучит? Ну, вы выйдете из какой-то напряженной ситуации, ну, лидером, да? Где ко мне все прислушиваются, я на коне, да, здесь. Здесь кто-то куда-то переедет. Или кто-то куда-то поедет. Так,
Здесь что-то связано с родными, близкими будет. Здесь что стучит? Вы выйдете из напряженной ситуации лидером. Также здесь будут перемены. Да? Но здесь с родными и близкими по поводу дороги, по поводу планов на будущее будет какая-то неразбериха. С вашими родными и близкими. Вот это гремит. Что еще стучит? Уже стучит, это стучит. Что стучит? Ну, вы императрица. Вы будете опять здесь с мечом, да, прорываться через конфликт. Что еще здесь стучит у вас? Да, вы будете агрессивно настроены, да, не подходите ко мне, всех огрею, да, и пошлю куда надо. Императрица. Вы уже из королевы мечей плавно будете здесь в императрицу переходить. Но здесь пока вы будете в таком настроенном, агрессивном виде. Также в ближайшем будущем судьба сама постучит в вашу дверь. Колесо фортуны. Что еще стучит? В ближайшем будущем у вас будет очень много общения с третьими лицами. Здесь у вас на пороге король жезлов. Будет решаться какой-то вопрос через третьих лиц. Что еще стучит? Здесь выход из затруднительного положения, да, с этим мужчиной. Ну, здесь ждите подарков. Ждите подарков, дружеские отношения. Также в ближайшем будущем, если здесь кто на работе, да, на работе у кого-то будут новые связи, это для вас будет как подарок. Также в ближайшем будущем у вас на пороге стучит мужчина. Здесь у вас разговор зайдет о третьих лицах, или здесь будут присутствовать какие-то третьи лица. Вы получите какую-то агрессивную новость. Но будет выход из затруднительного положения. Здесь ждите подарка от этого мужчины. Что еще стучит в вашу дверь? Высшие силы вам дадут шанс. Но вы какая-то нерешительная, да? Торопиться-то не будете. Что стучит в вашу дверь? Вы захотите отправить этого мужчину в освояси, да? Иди, пожалуйста, посиди там, где был, да? У вас изначально будет такое намерение. Вы же изначально вышли с мечами, да? С мечами. И мечи до сих пор продолжаются, да? Астра на язык, да? Но здесь вы будете пребывать в своей силе. Ну, может быть, что-то будет высказываться, да? Свою нерешительность будете показывать в отношении с этого мужчины. То, что накопилось, все выскажите ему. Что еще вас ожидает? Вы сможете победить в ближайшем будущем какие-то обстоятельства. Что еще вас ожидает? Что еще здесь у вас стучит? Стучит. Что же стучит? Сейчас, мои хорошие. Что же стучит? Ужас какой. Ужас какой стучит. Ужас. Ну что, в ближайшем будущем вы сможете победить какие-то обстоятельства, да? Когда будете сидеть в позиции жертвы, глаза завязаны, все привязано, не знаю, что делать, да? Также в ближайшем будущем вы будете, знаете, а что уйдет? А что уйдет? А что уйдет? Ну, я хочу сказать, что вас ожидает. С этим мужчиной, с королем жезлов, да, будет напряженная ситуация. Вы захотите его отправить в освояси. Ну, мужчина здесь больно-то сдаваться не собирается. Здесь мужчина будет вами манипулировать, да, изначально придет с агрессией, но потом как бы свои темпы сбавит, да. Здесь будет стабильное отношение. Здесь мужчина будет говорить о своих чувствах, здесь о любви будет говорить. Также здесь мужчина скажет о своей зависимости по отношению к вам, да.
здесь проявится на эмоции. Люблю, скажет, трамвай куплю, да. Будет прилагать очень много усилий. Также в ближайшем будущем здесь, это я доложила. Ну, вы как-то, я говорю, вы не захотите, да, переживаний. Возможно, мужчина, может, младше вас. Или мужчина не делал. Это возврат с прошлого. Или были отношения, но они вас не устраивали, да. Здесь вы захотите, дадите время на подумать. Ну, я хочу сказать, хоть дадите вы, не дадите, да. Здесь уйдут какие-то тайны из ваших отношений. Вы опять перевоплощаетесь из императрицы в королеву жезлов, страстно решительная, харизматичная такая женщина, да. Я сама, со мной вся вселенная, да. Итак, здесь между вами уйдут какие-то переживания в отношениях. Это будет избавление, как страшный суд. И здесь стабильность будет, но немножко будет ревность, да. Вы друг друга будете бояться потерять. Итог расклада. Итог расклада. Итог расклада. Блин, ты не старайтесь здесь. И нашим, и вашим, и споем, и спляшем, да? Иначе тяжеловато вам будет. Здесь карты вам говорят, нечего тут императрицу гнуть, да? Если мужчина вам действительно нужен, проявите свою королеву жезлов, да? Сделайте выбор. Работайте над отношениями. И будет стабильность. И перемены. Вот так. И будет у вас королева пентаклей. Все будет в шоколаде. Сегодня такой расклад, все про шоколад. Наверное, я шоколад хочу. Вот так. Здесь будет стабильность, здесь будут новые перемены. Также в работе у вас будут новые перемены. Здесь вы поменяете, может кто-то поменяет свою работу, а может дополнительно какую-то работу себе найдете. Ну что, вот это стучит, вот это гремит, да пусть это все исполнится. Всем пока-пока, до свидания.